10 минут о важном. И я, Катерина Перова. Здравствуйте. Служба судебных приставов отметила свой профессиональный праздник 149 лет со дня образования. Каким образом строится и контролируется работа судебных приставов? Об этом прямо сейчас. Гость программы главный судебный пристав Ставрополья Николай Коновалов. Николай Викторович, добрый вечер. Здравствуйте. Николай Викторович, а каково сегодня отношение людей к судебным приставам? Вот положа руку на сердце, можете объективно сказать, как относятся к вам, вот когда вы стучите в дверь? Как к злым дядям, ну так вот, если говорить? говоря, просто? Или же все-таки есть какое-то уважение? Каким образом? Вы ну, знаете, все силовые структуры, в общем-то, не могут похвастаться каким-то, ну, скажем так, добросердечным приемом. Потому что так уж как бы получилось, такое наши полномочия, мы не пряники приходим раздавать. Вот. Мы, как правило, приходим исполнять решение суда. Но наверное, да, или к моей радости. Вот уже как бы потихоньку мировоззрение меняется, и вместо людей, которые отнимают, мы потихоньку переходим в разряд людей, которые возвращают. Вот и для нас это, как бы, наверное, такая основная оценка нашей работы. Есть какое-то, не знаю, вот уважение, да, человек этот угу. пользуется авторитетом в народе. Наверное, правильнее спросить не у меня, наверное, все-таки правильно такой вопрос. Но ну, тем не менее вы же отмечаете народу. и делаете какие-то выводы. Я уверен, что пользуемся мы и авторитетом, и уважением, и есть где-то в какой-то мере, наверное, даже страх. Да? Он, как правило, продиктован тем, что люди просто не всегда знают вообще, кто такие приставы и чем они занимаются. Я в этом убеждаюсь ежедневно общаясь как бы, с гражданами на личных приемах, и посещая вузы, там, да, и, и проводя такие дни открытых дверей, встречи просто и, как бы, ежедневно, еще раз говорю, я в этом убеждаюсь. Вот. Но уважение и боязнь вот это, да, или как ее назвать, ну, вряд ли она основана на каких-то там конкретных случаях. Скорее это вот что-то, знаете, э, из области домыслов. А, бывают крайности? С ножом нападают на судебных приставов? Возможно, или, я не знаю, да, ну, с каким-то оружием, когда судебный пристав приходит э, за алиментами или еще каким-то образом? Вы знаете, э, нападают, и не только с ножом, нападают и с огнестрельным оружием, и и физически пытаются да, там, причинить какие-то телесные повреждения. Вот, э, буквально год назад э, наш коллега, курганский пристав Михаил Малиников, э, вот он погиб при исполнении служебного долга. Он накрыл своим телом гранату и спас э, 13 человек, которые находились в здании суда вот он э, посмертно представлен э, к званию героя россии вот и как раз это вот один из тех случаев в которые вот мы как бы к сожалению они э, имеют место в нашей работе да. теперь что касается вот должников да давайте вот как бы э, коснемся работы именно с должниками мне вот интересно а, судебные приставы вот я знаю что должники идут на всякие ухищрения для того чтобы избежать да, выплат там переписывают имущество там на свою супругу или каких-то родственников вот как как э, в этом отношении? Есть ли продвижение и какие-то, э, если есть ухищрения, скажем, у должников, есть ли ухищрения у судебных приставов, чтобы получить этот долг и выбить вот алимент, так говоря, простым языком? Есть, конечно. У нас ряд методов, которые я по понятным причинам разглашать не буду. Это методы нашей работы, которых, ну, наверное, не следует рассказывать должникам и тем, кто как бы только э, задумывается над тем, чтобы увести имущество, там, да, совершить какое-то мошенничество. Мы там, условно говоря не зажимаем руку там, должника в ящик стола, да, требуя рассказать, где находится его там, укрытое имущество. Нет, мы ищем это имущество, мы отслеживаем изменения в его имущественном положении, да, в том числе и задним числом, которые могли быть произведены. Мы отслеживаем изменение имущественного положения его родственников. Вот и есть как бы механизмы, да, законные механизмы возвращения этого имущества на круги своя. Поэтому э, я призываю должников, пусть не обольщаются и таким образом не стараются не исполнять решение суда. Но вы как начальник готовы, э, довольны ли э, результатами работы своего штата, скажем так, а, то, как они э, взимают эти долги, как работают с алименчиками. То есть я не хочу как бы прибегать к цифрам, но хочу понять вообще, каковы успехи. И вы как начальник довольны результатами работы своих подчиненных? Однозначно на этот вопрос я ответить не могу. Я вам так скажу. Значит, что касается цифр и статистики. Управление по Ставропольскому краю на 15 месте по итогам работы за 9 месяцев. А, с, а всего сколько, если 85 мы 85 территориальных органов. То есть неплохо. Мы на 15 месте. Да, первая двадцатка, это в целом неплохо. Но я, конечно же, работой недоволен. С одной стороны, мы не первые. Нам есть куда еще стремиться и есть где улучшить свои результаты. Это статистика. И статистика, как правило, она не отражает всех э, граней нашей работы. Вот. Э, я думаю, что как только, как только я стану доволен и удовлетворен работой своего управления, мне нужно будет менять работу. Все понятно, то есть есть к чему стремиться однозначно, Николай Викторович, у меня еще такой вот интересный вопрос. Я вот ну, мало помалу ну, знаю, знакома с работой судебных приставов. Я знаю, насколько они загружены. Я знаю, что заработная плата не очень высокая. А вот в связи с этим возникает вопрос а вот с коррупцией как обстоит дело? Бывают ли вообще такие примеры подкупа судебных приставов? Можете вот э, в этом плане рассказать, как ситуация ну, обстоит? Да, э, мы этого не скрываем. Есть и негативные случаи, вот, есть и э, нечистоплотные вот, работники. Да, мы их выявляем сами. Вот, к слову сказать, в этом году их чуть более десятка. Вот, выявлены в том числе и усилиями нашего отдела противодействия коррупции, который в составе управления работает. вот, и совместно с правоохранительными органами, они все привлечены к ответственности уголовной. Вот. Но я должен отметить, что и как бы, ситуация потихоньку все-таки меняется в нужном в правильном направлении, так скажем. Да. В этом году 11 человек привлечено к ответственности за попытку дачи взятки судебному приставу. Всего у меня было более 50 обращений судебных приставов, которые сообщали о том, что их склоняют к коррупционным правонарушениям. Ну, по остальным, по тем или иным причинам, там, злоумышленники свой замысел до конца не довели. Вот, а по 11 все, люди были задержаны, в отношении них возбуждены уголовные дела, и они будут привлечены к уголовной ответственности в установленном порядке. Вот. И вот эта ситуация, она меня больше радует, потому что ну, я уверен, что коррупция ⁇ это зло, э, с которым однобоко бороться невозможно. Здесь э, в обязательном порядке жесткая ответственность за коррупционное правонарушение и предотвращение вообще даже возможности совершить такое правонарушение. Потому что, понимаете, вот у судебного пристава через руки судебного пристава проходят довольно значительные суммы денег, в том числе и наличные. К слову сказать, за, только за этот год служба взыскана более 3,5 миллиардов рублей. То есть каждым судебным приставом, каждым в среднем взыскано около 10 миллионов за это время. Вот. Это несопоставимо с тем материальным содержанием, которым получается в это же время. И, конечно, у кого-то возникает соблазн. Поэтому я своей задачей вижу, во-первых, не дать никакой возможности, чтобы деньги остались в руках. Во-вторых, это, конечно, воспитание. Воспитание людей, чтобы у него даже, даже мысли не возникло о том, что как бы, можно э -э, взять деньги, которые предназначены. то есть идти по коррупционному пути. Если вот кто-то из наших телезрителей столкнулся с превышением полномочий судебного пристава, куда можно позвонить для того, чтобы вот вы как начальник или ваши подчиненные взяли это на вооружение, проверили числи на руку сотрудника или нет? Есть такие телефоны какая-то контактная обратная связь с людьми? Да, конечно есть. Есть телефон доверия. 24 39 85. Всю информацию с этого телефона доверия, которая, к слову сказать, обрабатывается автоматически без участия людей, я получаю в 7.30 утра каждый день. То есть она, эта информация до вас дойдет? Обязательно. Я рассматриваю каждое сообщение, которое поступает на телефон доверия. И после этого уже принимаю решение. Либо эта информация занимается отдел по, обращ по рассмотрению обращений. Граждан, то есть оно квалифицируется как обращение, вот, либо занимается отдел противодействия коррупции, если усматриваю в этом обращении какие-то коррупционные составляющие. Но все-таки хочется узнать о будущем, да, накануне уже Нового года. В 2015 году ждут ли какие-то изменения в ваших структурах? Может быть, новые полномочия, может быть, новые какие-то формы работы? Что ждать от работы судебных приставов? Ну, наверное, наиболее интересно для граждан будет норма по ограничению действия водительского удостоверения. Вот. Если человек должник, Должен. если он не платит, если он управляет транспортным средством, значит его водительское удостоверение будет приостановлено. Это как дополнительная мера понуждения. Как как сотрудники запрет. ГАИ будут проверять, когда Совершенно будут требовать? Да, да, да. Для этого у них все полномочия, все возможности есть. Остановили на стационарном посту, остановил мобильный экипаж, проверил водительское удостоверение, действие приостановлено. Вот как. Все, машину на обочину, эвакуатор, поехали. Это дополнительная мера понуждения. Я думаю, она очень действенна. Особенно, что касается штрафов за нарушение правил дорожного движения. Коих у нас, к слову сказать, большинство, абсолютное большинство на исполнении. Спасибо большое, что пришли к нам в программу, ответили на наши вопросы. Я напомню, что у нас в гостях был главный судебный пристав Ставрополя Николай Коновалов. Увидимся. Всего доброго.